Гиннесса from Ukraine, а я что -то представляю? Только сегодня появился стан жесты судеб. Супер! Уже первый выпуск есть. Мы прошли верхних два ряда. И переходим в нижний. На гра высоко входят, как на Красивая девушка показывает. Колющий удар. Ольвичей. Понятно. Порушение чисельного склада. 6 градусов на площадке. Шайба в сети варит. Вот вратарям, то есть арбитрам нашим. Наклон сделать, руку вытянуть. Видите как? Вот не просто показать, а красиво показать. Пас рукой. И там еще вот такое движение. Дальше поехали. Игра по шайбе высоко поднят То есть хоккей с шайбой выше плеча там, а хоккей на траве там чуть-чуть можно. Незаконный, ого, даже такой есть, удар у у хоккея. А, в грудь, в грудь, видите как, в Руки без свиста выносится. Вот это для меня первый раз вижу такой пункт правил. Тайм-аут, но это понятно, 30 секунд личные лиги. Жест, можно играть. Продолживать игру. Фиксация положения по загрою. Похоже, как на заброшенную шайбу, да. Только тут показывается на ворота еще надо добавить. А здесь показывается на синюю линию, где было порушение. Сигнал про положение по загрою. А, это фиксация, а это сигнал. Тут много всего шикало. Правда, вот это низко, чуть-чуть неудобно здесь его смотреть. Фиксация прокидания. Но прокидание в личной линии. Паша, вы тоже давайте вместе со мной изучать правила. все, ну и Ну Да, вы же Правда? Вы Пригодится в Поехали дальше. Еще раз 30 секунд. Фиксация прокидания. Порушение при вкидании. Это вот окремо среди часто арбитр замечает. От это вообще не знаю, что такое. А, удар по ноги. Нижче колено. сисенем. Так, порушение правил обязано накладанием штрафа. Отложенный штраф. Неспортивная поведенка, грубое порушение и удар коленом. Дякую за увагу, Орешка с вами. Вау!